Всем привет! В этом видео я хотела бы вам показать, как сделать камин с подсветкой. По размерам он хорошо подойдет для игрушек Sylvanian Families и LPS. Потребуется 2 упаковки от зубной пасты. На упаковке я отмечаю 10 см и провожу линию. На другой стороне отмечаю по 1 см от края и тоже черчу линию. Затем делаю разрезы по линии. Соединяю детали вместе и заклеиваю малярным скотчем. На другой упаковке отмечаю 8 см от края с одной стороны и 1 см с другой. Также их соединяю и заклеиваю малярным скотчем. Чтобы детали соединить, нужно разрезать сторону маленькой детальки. Лампочку с батарейками я взяла из светильника, купленного в магазине Fix Price. На нижней детали камина нужно отметить точку, где будет лампочка. С обратной стороны вырезаем отверстие, чтобы светильник можно было вставить в камин. Вырезаем отверстие под лампочку. На верхней части камина делаем вырезы. Камин почти готов, теперь его нужно украсить. Можно его обклеить, раскрасить акрилом или даже облепить пластилином. Чтобы удобнее было включать и выключать лампочку, я делаю внизу круговое отверстие, меньше, чем основание светильника. Перехожу к оформлению камина. С внешней стороны я вырезаю прямоугольник, туда и положу дрова. После этого я обклеиваю все детали малярным скотчем. Где необходимо, скотч разрезаю и подклеиваю. Это нижняя деталь, а это верхняя. Делаю трубу из упаковки, отрезав одну сторону и обклеив ее скотчем. Это труба. Для того, чтобы украсить камин, я буду использовать уплотнитель для окон. Отклеиваю бумагу и клейкой стороной приклеиваю на камин, имитируя кирпичную кладку. Вот что у меня получилось. Камин у меня как будто бы сделан из сахарорафината. Обклеиваю нижнюю часть. Из бумаги вырезаю прямоугольник, равный основанию камина, и приклеиваю его. Беру картонку, обклеиваю ее бумагой. И приклеиваю сверху на горячий клей. Это будет каминная полка. Сверху на горячий клей приклеиваю трубу. Клей с задней стороны должен быть не виден. Тонкие веточки нарезаю, связывая между собой вязанки.
а длинные веточки собираю вместе и склеиваю. Это будет хворост, который горит в камине. Желательно, чтобы лампочка не освещала нижнюю часть камина, поэтому ее можно приподнять с помощью простой бумажки или, как я, с помощью уплотнителя для окон. Вязанки я еще раз склеила горячим клеем, чтобы они не развязались. На длинных веточках горячий клей я закрасила красной краской и посыпала блесками. Ну все, камин готов. Ну и так как скоро Новый год, я решила украсить его носочками, которые сшиты из флиса, а сверху я пришила нитки. Пришиваю их на веревку и привязываю на камин. Теперь уже точно все готово. Вот так это выглядит. Всем спасибо за внимание. Надеюсь, это видео было для вас полезным. С наступающим Новым годом и до встречи!